зачем я в том плане, что влада и депутаты и органы законодательства не могут? Ну, начнем с этого, начнем с того, что те слова, которые привел авторитетный советчик Виталий Пожировский, они абсолютно правильные, в том, что бренды с подпалки, но ну, это, наверное, невозможно. Бренды, брендинг ⁇ это большинство людей, которые здесь собрались, имеют то или иное отношение к культуре, к искусству, к преподаванию. Все понимают, что брендинг ⁇ это вид искусства, а искусство и подпалки ⁇ это, ну,.. Советская монументальная живопись если то, только в худших ее образцах могла выходить из-под да. Поэтому брендинг это вид искусства, к искусству я еще вернусь. Второе, что касается активности. Ну, действительно, 15% людей активны. Вот в большинстве стран мира это, это не намного выше на самом деле. И в столицах этот процент не намного выше. Если в Киеве 15% активных людей, то это полмиллиона населения. И, конечно, это больше, да, чем наши 10-15 тысяч. Но, тем не менее, о чем здесь речь? Давайте не будем забывать, что десятилетиями у нас навязывались совсем другие ценности людям. То есть фраза «инициатива наказуема» она ж не просто так существует. Я вот прихожу к себе домой, у меня бабушки, дедушки с обоих сторон имеют классическое, прекрасное московское, киевское образование. Я рассказываю о том, что, как прошел мой день, что я делал, что я инициировал. говорят, слушай, ну инициатива же наказуема. Но это, если, если эти люди говорят, что инициатива наказуема, что должен думать рядовой херсонец? сейчас я пойду и что-то буду крушить? Это действительно пример хороших адвокатов и компаний, все, все мы помним, большинство из них, слава богу, без политиков началось. Не все без политиков закончились, но тем не менее. Это же не только дубки, это шахматная школа, которая отстроена, это стадион «Спартак», который отстроен. Это другие объекты, сквер тот же, да, который сам объекта, может быть, не представляет, но за него уже люди, которые живут в домах на пятнашках, которые вокруг них находятся, готовы выходить на борьбу. Поэтому ну, э, мы троги, мы да, я компания, думаю, что когда людям, да, я знаю, например, это я это пример других где место, там детских площадок должны были быть заправки, заправки и, магазины, какие-то стоянки, в каждом микровении была такая ситуация, да, когда люди отстоялись за право. На ХБК вот совсем недавно возле памяти, когда Шевченко во дворе четырехэтажной Сталинки должно было появиться ряд девятиэтажек. Когда людей касается напрямую, они готовы выходить. Причем там на этой же акции памятника вот, Шавченко был и я, там действительно были люди от 18 до бесконечности. То есть там были люди, которые абсолютно разных возрастов, абсолютно там, разного чего-либо еще. Я, кроме депутатской деятельности, много занимаюсь культурными проектами в Пессоне и готов поддержать Дементия в том, что... Херсон имеет успех в культурных практике только когда они мультикультурные, когда они всем понятны, когда они всем родны. И я около 12 лет э, работаю напрямую с народно-турецким коллективом э, народных инструментов «Дворца пионеров». Наша персонская тоже сегодня людей и наших советских. 12 лет назад, когда мы пришли, ну, это был прекрасный народный творческий коллектив. Играли русские наигрыши, играли садко, играли э, гениальная сцену гениального балета «Лебединое озеро», все было хорошо, всех все устраивало. Последние лет 6-7, ну, как, любой аматорский коллектив в Херсоне, это строится по одному принципу. Есть там ряд оплаченных преподавателей, их 2-3, есть много-много детей, которые ходят, и людей, которые ходят в любое культурное общество долго. Я думаю, Николай может быть это теми же аматорскими театрами. И есть люди, которые учатся, курсонских вузов, курсонских училищ, которым это интересно. В этой культурной среде в есть музыкальное училище, есть культурное училище. Так вот, процесс, когда херсонским детям стало интересно, давайте играть что-то украинское, давайте играть что-то херсонское, а если у кого-то из Ферсонца вообще такое произведение, которое может играть в оркестре. И с этим же вопросом начали приходить учащиеся студенты тех же вузов, тех же училищ. То есть, а вот действительно, есть ли что-нибудь такое, что можем сыграть в украинское, слава богу, украинская музыка, там, высмотреть по Глакотомовский и собственно, Очень богато. Есть и такое в Херсоне. Я вам скажу честно, что ну вот, у людей из как правило, нет на это времени. А школьники и часть студентов, они еще этим интересуются. И вот когда они пошли в ту же научную физику, вчера и копнули этот класс, то я вам скажу сейчас произведение, которое мы благодаря этому классу расписали, играет очень много в Украину. Поэтому я думаю, что на самом деле в Херсоне не все потеряно. Всегда будет процент инициативных людей невелик, но всегда среди них, мне кажется, найдутся те здоровые инициативные головы, которые смогут привести за собой людей. Наверное, и не должно быть так, чтобы 100% людей этим интересовался. Кто-то ходит на скачки, а кто-то вся. И это правильно. Ну... Я, я к Херсону... промышленным производством похвастать неудобно. Действительно, исторические культурные проекты должны сдать во главу угла в нашей большой слаженной работе. Тем более есть как здесь все модель. Спасибо, Людмила, по этому контактирую.